Друзья, скажите, бывало у вас такое, что кашель по ночам не дает уснуть, а вроде бы простуды нет? Легкие чистые, а горло дерет, вы просыпаетесь и не знаете, что делать. Сегодня у нас очень важная история. История человека, который несколько месяцев мучился ночным кашлем, бегал по врачам и не мог понять, в чем дело. Послушайте ее внимательно. Может быть, это поможет и вам спокойно спать. Знаете, если бы мне кто-то раньше сказал, что моя подушка виновата в кашле, я бы посмеялся. Честное слово. Я всегда был здоровяком. Ну, как, в молодости точно. На заводе, на улице, в любую погоду. Бывало, промокнешь, продрогнешь, а утром как огурчик. Но лет 5 назад все как-то изменилось. Возраст подступил, наверное. Мне сейчас 62. Давление есть, конечно, желудок шалит иногда, но ничего, таблетки пью, живу. А вот история про кашель — это меня тогда вымотало. Началось все вроде бы безобидно. Осень. Простыл слегка, кашлял, но, думаю, подлечусь. И вправду днем почти прошло. А вот ночью ложусь, и начинается сухой надоедливый кашель. Прям как будто кто-то щекочет горло. Заснешь на час, потом проснешься и давай снова отхаркиваться. Жена ворчит: «Ты мне не даешь спать». Я и сам не сплю. Пошел к врачу. Послушал, прописал сироп. Пропил, стало чуть лучше. Но кашель по ночам остался. Неделю, две, я уже испугался, не бронхит ли, не астма. Врачи слушали чисто. Снимок — ничего, аллергии особой нет. Я уже с ума сходил, лег спать, жду кашля. Как будто мозг сам включал его. И главное, днем почти не кашляю, хожу спокойно. А ночь превращается в кошмар. Жена говорит: «Ты храпеть начал». Я не верю. «Да ты храпишь!» — ругается. Я тогда стал замечать еще странность. Как будто кислота подступает. Не сильно, но чуть обжигает горло. Пошел к гастроэнтерологу. Тот сразу спросил: «А изжога есть?» Я говорю: «Иногда, после жирного». Он ухмыльнулся: «А подушку высокую кладете?» Я не понял, при чем тут подушка? Оказалось, что у меня ГЭРБа, гастроэзофагиальный рефлюкс. Кислота из желудка ночью поднимается и раздражает горло. Вот тебе и кашель, не вирус, не аллергия, просто кислота. Я был в шоке. Врач сказал: попробуй спать с приподнятым изголовьем, минимум 10-15 сантиметров. И поужинай за 3-4 часа до сна, без жирного и острого. Я попробовал. Первую ночь было неудобно. Подушку свернул в 2 раза. Но кашля стало меньше. Через неделю почти исчез. Я думал, совпадение. Вернулся на низкую подушку. И снова ночью кашель. Вот так и понял. Это не простуда. Это я сам себя травлю. Теперь у меня особая подушка. Не ортопедическая какая-то модная, а просто высокая. Иногда подкладываю что-то под матрас. Жена привыкла. Говорит, хоть спать можно. А я рассказываю всем знакомым. Особенно тем, кто жалуется: кашляю по ночам, но не болею. Говорю: проверь желудок. Может, дело не в бронхах. Мне даже стыдно. Сколько лет жил и не понимал. Сиропы пил, таблетки от кашля. А надо было просто приподнять голову. Знаете, что меня больше всего удивило? Это ведь не редкость. Врач сказал, что у половины людей с рефлюксом основной симптом именно ночной кашель. Но мало кто догадывается. Вот так и учишься. Не в 20 лет, а в 60. Сейчас я спокойно сплю. Кашля почти нет. Если сжульничаю, поздно поем, забуду поднять подушку, организм сразу напомнит. Так что вот мой совет. Не спешите пугаться страшных диагнозов. Иногда причина банальна, и решение простое. Вот такая история. Согласитесь, не каждый подумает, что подушка может быть лекарством. Мы часто ищем сложные болезни, боимся страшных диагнозов, а иногда причина буквально под головой. Я хочу попросить вас, если у вас есть подобные симптомы, не игнорируйте их. Поговорите с врачом, проверьте желудок, поднимите изголовье. Ведь сон — это не роскошь, это наше здоровье, это сердце, это сосуды. Напишите в комментариях, сталкивались ли вы
с таким. Что помогло вам? Спасибо вам за то, что смотрите, слушаете и поддерживаете наш канал. Подписывайтесь, чтобы не пропустить новые важные истории. Берегите себя и близких. До встречи на канале «Диагноз здоровья».